Я только что узнала, что вот этот, даже язык не поворачивается назвать нашим студентом, ВИЧ-инфицирован. Откуда у вас такая информация? Мне позвонила мать одной нашей студентки. Ей все известно. А если известно одной, то об этом скоро узнают все. Вы себе представляете эту картину? Да какие родители отдадут своих детей к нам учиться? Мы должны немедленно принять меры. Надо подготовить документы на отчисление. Подождите. Подождите, я что-то не понимаю. На каком основании вы хотите его отчислить? Я забочусь о благополучии нашего университета. А основания найдутся. Но ведь это полная дискриминация. То, что вы сейчас делаете, это совершенно незаконно. Нельзя ставить человеку вину его болезни, какой бы страшной она ни была. Вам не кажется, что некорректно вести такие споры в присутствии студента? Да, вы правы. А то вы идите себя в группу, занимайтесь. А вам не кажется, что это жестоко? Говорить человеку в глаза о его болезни? Девчонки, куда Адыла забрали? Тимур, ты как староста, ты должен знать, что случилось? Наверное, что-то серьезное. Проректора просто так не вызывают. Интересно. Хвостов у него нет. Прогулов очень мало. Что бы это значило? Не знаю, всякое может быть. Может быть, он базу данных какую-то взломал? Ага, конечно, пентагоновскую. Вечно, Мадина, ты над ним прикалываешься. Наверное, тут что-то серьезное. Он что-то натворил. Да ничего он не натворил, ничего серьезного. Он же у нас святой. Вадим, ты что-то знаешь? Да ничего она не знает, просто болтает. Да ладно вы, девчонки. Говорите уж. Я вижу по глазам, что-то знаете. Может быть, ему помочь надо? Да ему уже никак не поможешь. Что это значит? Ничего это не значит. Мадин, Что? хватит. Ну хватит, Почему? Мадина. Да ладно, все равно все и хорошо, так сказано. узнают. Что узнаем? Адыл болен. Но за болезнь проректора не вызывают. Причем очень серьезно. Салкын узнала, что Адыл болен СПИДом. СПИДом? Да. Да ты что, Мадина, откуда ты все знаешь? База данных доложила. А это точно? Нельзя выгнать человека из-за того, что он болен. Тем более, что Боришев один из самых моих перспективных учеников. Исфен Азыкович, вот вы его защищаете. А вы подумали о его одногруппниках? Как они будут учиться рядом с ним? Так учились, так и будут учиться. Я, как декан, не позволю отчислить Адыла. И студенты меня в этом поддержат. Но знаете, Исфен Азыкович, я давно за вами наблюдаю. Все эти ваши новомодные методы работы со студентами говорят о том, что просто вам не хватает педагогического опыта. Так скоро студенты нам на голову сядут. Сегодня вы преследуете ВИЧ-инфицированных, а завтра, если вы отчислите Адыла, он будет жаловаться в Министерство образования, и он будет прав. Да кто будет слушать ВИЧ-инфицированного в министерстве? Если вы намерены отчислить Адыла, можете заодно уволить и меня. Кому ты еще успела разболтать? Адыл, я могу тебе чем-то помочь?
всяком случае, ты можешь на меня рассчитывать полностью. Спасибо. Адыл, я не хотела. Так это твоя мать позвонила? Так получилось. Я хотела сказать, что... Ты уже все сказал. Мне кажется, ты просто... Ты понимаешь, что ты натворил? Боишься? Прости, что у нас произошел такой резкий разговор. Просто меня шокировало известие о твоей болезни. Давай поговорим просто по-человечески. Какие у тебя планы на будущее? Вы что, издеваетесь? Ну что ты? Ну как ты так мог подумать? Давай посмотрим на вещи реалистично. Я понимаю, как тебе тяжело сейчас. Но оба знаем, что тебе никто не может помочь. Лечения не существует. Тебе будет травить. Пальцем на тебе показывать. Да, я это уже ощущаю. Ну зачем тебе все это? Лучше спрятаться ото всех подальше. Или уехать куда-нибудь. А? Послушай, а ты не мог кого-нибудь других в университете заразить? Конечно. А вы как думали? Никто из наших знакомых не будет с нами общаться. А какой он пример подает своим младшим братьям? Опозорил весь род. Да какой позор! Да что тут позорного? Ну и болезнь есть болезнь. Ну и что, ВИЧ? А если бы он гепатитом заболел, что вы тогда сделали? Сыночек мой бедный. Да что вы его хороните? Будет он еще жить и жить. Что случилось, того уже не исправишь. Теперь мы все должны думать о том, как можем ему помочь. Мы то и делаем, что ему помогаем. То спасаем его, то лечим от наркотиков. Мы с матерью днем и ночью, не покладая рук, трудимся. А сестре он подумал? А тебе подумал он? Кто тебя возьмет замуж? Все, хватит. Со своей личной жизнью я как-нибудь сама разберусь. Как так можно говорить? Он же ваш сын. Не нужен мне такой сын. Нельзя так говорить. Адыл, не уходи, пожалуйста.
Эй, парень! Эй! Ты что здесь спишь? Вроде не бомж, нормально одетый. Давай, иди домой. Нечего здесь спать. С помощью этой терапии мы не дадим вирусу размножаться и поможем защитить твой иммунитет. Я это все знаю. Я только не могу понять, мне-то это зачем? Я себя нормально чувствую. Вот скажи, ты по утрам зарядку делаешь? Угу. А я делаю по утрам зарядку. Как минимум пробегаю километра 2. Но по результатам анализов терапия тебе необходима сейчас. Ну хорошо. Хорошо. Сделаю это ради тебя. Вообще-то я сюда пришел, чтобы пригласить тебя на пикник. Ты последний раз когда на природе была? Даже не помню. Понятно. Да и ребята из группы поддержки будут рады поехать. Ой, не знаю. У меня сейчас очень много работы. Нам нужен психолог в нормальном психологическом состоянии. Поехали. Поехали. Ну нельзя. Нельзя выпадать из жизни. А у тебя давно такой кашель? Я тебе напишу направление на обследование. Не придумывай. Я нормально себя чувствую. Это так. В машине прогул. Егор, это не шутки. Давай я тебя послушаю. Снимай рубашку. Давай, давай. Давно это у тебя? Да, где-то месяца 2. Егор, ну так же нельзя. Я твой врач. Ты обо всем должен сразу мне говорить. Да, да. Дыши. Парень. Парень. Отдохнуть хочешь? Вот тормоз.
Алкаш. Слушай, Петя, что я докся-то? Закрываемся давай. Погоди. Чего там пить? Слушай, ты в машине? Давай. Hello? Oh, hi, Christy. I'm fine, thank you. Yeah, pretty busy. Didn't have time to reply you. Can you imagine? Son, I'm going to have my personal exhibition. I will definitely write you later. Thank you for calling. Goodbye. А с кем ты разговаривала? Это моя подруга из Америки. Ты так хорошо говоришь по-английски? Ну, так я целый год жила в Штатах. Я об этом не знал. You're so beautiful. Let's go. Ты дома мало стал бывать. Есть же работа. Нужно кому-то в этой семье зарабатывать деньги. Ты же и раньше работал. Денег нам хватало. Как там Адел? Ни с кем не разговаривает. Ничего не ест. Ты бы с ним поговорил бы. Ну, о чем я буду с ним говорить? А можно его военкомом брата отправить? Я как раз завтра после работы еду туда. Давай отправим. Что ему там делать? Скоро зима. Боили холодно. Ты же отец. Ты сейчас ему очень нужен. Адел, проснись, мне надо с тобой поговорить. Адел, так дальше нельзя. Посмотри, на кого ты стал похож. Ты уже несколько дней ничего не ешь. Ходишь неизвестно где. Ты даже дома не всегда ночуешь. Пить стал. Я каждый день боюсь, что ты сорвешься и начнешь колоться. Даже если бы и начал,
Какая разница? Как какая? У нас и так семья разваливается. Отец вот ходит на работе, чтобы дома не быть. У мамы глаза не высыхают от слез. Да. Я во всем виноват. И я не обвиняю тебя. Но ты даже не слышишь нас. Может быть, тебе нужно оставить в покое, не трогать какое-то время. Но боюсь я, что ты так совсем сведешь себя в могилу. А разве я уже не там? Нет, Адольф, ты еще будешь жить и жить. Это зависит только от тебя, от того, как ты сам распорядишься своей судьбой. Но если ты так дальше продолжишь жить, то ты сведешь свою жизнь в могилу и жизнь своих близких людей. Хорош сегодня был вечер. Спасибо тебе, Бека, большое, что вытащил меня. Ты в последнее время совсем затворницей стал. Ну, если ты не будешь против, я тебя буду почаще куда-нибудь выводить. Погулять? Прогуляться. Посмотрим. Тебе на самом деле все понравилось? Да. Ты знаешь, я даже сюжет одной картины придумала. Да. Как будет время, я ее обязательно напишу. И покажешь мне. Угу. Слушай, мы с тобой так долго в друзьях ходим. Пора бы нам уже перейти на другой уровень. Ну, ты знаешь, это сложный вопрос. Иногда ты бываешь со мной очень... Грубая? Да не то чтобы грубая. Скорее, безразличная, что ли. Иногда даже мне кажется, что тебя твои друзья побаиваются. Ты меня тоже боишься? Я боюсь тебя разонравиться. Вот оно что. На самом деле так, но ты мне очень нравишься, и я не хотел бы с тобой расставаться. И это правда. Правда бывает разная, Черное, белое, красное. Спокойной ночи, пока. Счастливо. До скорой встречи. Пока. Блин, вот черт, обратно все делается. Что у вас там еще, Тимур? Программа говорит, что совершила недопустимую ошибку, и теперь будет закрыта. И он вообще все время глючит. Все, что я наделал о 2 парах, все исчезло. Вот так обычно говорят те, кто не владеет компьютером. А вы учитесь на факультете информационных технологий. От вас зависит, каким будет компьютер.
Мискин Азыкович, а можно я сяду за компьютер Баишева? Он все равно самый навороченный без дела стоит. Так это он таким его сделал. Собрал, можно сказать, по кусочкам. А что он без дела стоит? Я уже попробовал запустить его, но на нем пароль стоит. А че ты за него сядешь? Вон у меня тоже комп глючит. Да давайте жребий объявили, конкурс сделаем. Да ни за какие деньги не прикоснусь к нему. Баишев, значит, уже не вернется, да? Вы его исключили, значит. И компьютер его делите. Я думаю, он правильно сделал, что ушел сам. По крайней мере, не пришлось его заставлять уйти. Интересно. Значит, вы все считаете, что он уже не может среди вас учиться? Конечно, не может. А вот это зависит от того, как вы его примете. Как и он будет себя чувствовать. Лично я хотел бы, чтобы он продолжил учебу у нас. А как же мы, студенты? Может быть, мы не хотим, чтобы он находился среди нас? Если Адел вернется, это не причинит никому никакого вреда. Вы должны знать, что нахождение рядом с ВИЧ-инфицированным не опасно. Мне непонятна ваша позиция, ребята. У него вообще есть друзья среди вас? А с чего вы вообще взяли, что большинство против Адыла? Я, например, хотел бы, чтобы он вернулся учиться. Мне его не хватает. Да мне все равно, пусть учится, если хочет. И ты не боишься? А чем мне, собственно, бояться? Заразиться. А ты-то чего боишься? Вот с этим ты точно уж не заразишься от него. Да, вообще. Главное не устраивать кровосмещение. Ну что, ребята, вечером потусуемся? Ну, а куда пойдем? Да найдем, куда пойти. А ты что думаешь? Да куда вы, туда и я. А вот. И поскольку скинемся? Да, разберемся. Опа. О, здорово, братишка. Как поживаешь? Все нормально. Ну что, вечером пойдешь с нами? Нет, я сегодня с братом увидел. У него проблем, надо ему помочь. У тебя вроде с братом никаких дел не было. А теперь есть, он хочет, чтобы я ему помог. Я плевал на тебя, понял? Заткнись, а. Все, хорошо. Чуй! Еще раз про брата скажешь, я тебя предупредил. Моего брата тронет. Я тебя предупредил. Еще раз брата заденешь, я тебя предупредил, понял, да? Я тебе сказал, иди сюда, я тебе... Адул, что бы ты ни говорил, я завтра поеду с тобой в горы. Я уже собрал вещи. Какие горы? Не говори глупости. А разве ты завтра с отцом не поедешь в горы? Отстань от меня. Что с глазом? Ай. Здравствуйте, Сергей. Ой, привет, Алтынай. Как дела? Заходи. Как дела? Спасибо, все нормально. Проходи. Как твои родители? Хорошо. Проходи. Я так рада, что ты пришла. Я так долго думала, удобно ли к вам дом зайти. Адыл ведь болеет. Вы сказали, я решила навестить его. Вот. Радуйся, что пошла. Спасибо. Как он себя чувствует? Что с ним? Посиди, ладно, я позову сейчас. Адыл, к тебе Алтынай пришла навестить. Кто ее звал? Я не хочу никого видеть. Ты должен хотя бы поговорить с ней. Она не понимает, в чем дело. Салима, давай как-нибудь в следующий раз. Только не сейчас. Ну что я ей скажу? Она же к тебе пришла. Ну скажи, чтоб уходила. Адыл, я так не могу. Ну тогда уйду я. Здравствуй, Адыл. Я беспокоюсь за тебя. Что с тобой? Алтынай, я должен сказать тебе. Между нами все кончено.
Это не твоя вина. Тебе нужен кто-то другой. Не такой, как я. А я... В общем, забудь обо мне. Чарльз, у тебя проблемы, да? Я вижу, что тебе фигово. Пойдем с нами. Ну, капусты нет. Да какая капуста? Братишка, я угощаю. У меня есть и для тебя, для себя, для всех нас. Ну чё, пойдем? Что-то не хочется мне. Ты чё ломаешься? Ты чё, не мужик, что ли? С первого раза никто не подсаживает. Ты чё ломаешься? Ну, давай попробуй. Ты чё, не мужик, что ли? Еще раз подойдешь к нему, урой, понял? Пойдем домой. Одулбайки. Это мои друзья, одулбайки. Чё понтуешь, братан? Я здесь ни при чем. Ты что хочешь, Одулбайки. Говорю, что это он сам просил. Это правда? Да, это правда, я сам хотел. Ты что, вообще с ума сошел? Ему только и надо, чтобы ты на иглу подсел. Ему за это бесплатно долг дают. Да ты начал посмотри. Руки домой, я тебе сказал. Азат, помочь? Руки убери, я сам пойду. Как ты можешь? Тебе что, моего примера мало? Да, мало. Ну ладно, я был дураком, ничего не понимал. Но ты же видишь, что со мной стало. Тебе что, дома больше делать нечего? А что дома? Мать постоянно плачет, Салима мораль мне читает. А ты? Да тебе на меня наплевать. Тоже мне старший брат называют. Что, из-за этого теперь колоться? Да от одной дозы ничего не случится. Это все так думают. На самом деле все, ты уже подсел. А ты посмотри на себя. У тебя же все нормально. По-твоему, ВИЧ это нормально? Нет, я имею в виду то, что ты больше не колешься. Если бы ты знал, как я сдерживаю себя, чтобы не сорваться, особенно сейчас. И что? Ты сейчас придешь домой, ляжешь спать, все будут ругаться. И как будто каждый день мы кого-то хороним. До такой жизни и Атайчик пойдет колоться. Конечно. Через неделю я все брошу. И прилечу. Что интересное показывает? Ничего. А что ж ты смотришь? Что мне делать? Меня из-за тебя на улицу не выпускают. Ах, я еще и виноват. Ну, я пошел. Ну, хочешь, я тебя компьютерной графике поучу? А где ты будешь? Нет, спасибо. Где? Ну, как хочешь. Но я здесь с ними не улетел. Кстати, на неделю хватит. Надо, чтобы на работе больше не появлялась. Обещаешь? Обещаю. По телевизору ничего нету? Что ты мне хотел показать? Вот, смотри. Эта программа называется Photoshop. Здесь с изображением можно делать все, что угодно. И что, ты будешь целый день дома сидеть? Ничего не делать? А что еще делать? Взбодрись, сходи в университет, у тебя полно сил. Оттуда меня уже выгнали. Ну тогда устройся на работу, ты же хороший компьютерщик. Тебя обязательно возьму. Хорошо, попробую. Обещаешь? Обещаю. Только и ты мне обещай, что никогда не прикоснешься ни к каким наркотикам. Хорошо. А, привет. Зачем? Когда? Возле сервисного центра Коктейлс? Хорошо, скоро буду. Давай, пока. Jangan sangkailah
Здравствуйте. Здравствуйте. Извините, пожалуйста, не скажете, где здесь Егор живет? Егор вот живет здесь. А сейчас его нет, он в гараж пошел. Спасибо. Пожалуйста. Вот это, говорю, картошка. Женщина рассказывала в киоске, что по 3 сома привозили. Ну, правда, Проходите, у меня всегда открыто. Здравствуйте. Здорово, парень. Проходи. Давно тебя ждал. Думал, ты раньше придешь. Я все сомневался, идти, не идти. Правильно сделал, что пришел. Здорово у вас здесь. Это моя слабость. Как увижу какую-нибудь железяку, обязательно куплю. Деньги-то мне все равно не на что тратить. Не хватает. А что за машина? Сам построил, сам собрал. Из мелочей, деталей. Сейчас мы с тобой чай пойдем пить. Тоже моя слабость. Зеленый. Как раз и чайник вскипел. А это ваша семья? Да, это моя жена и дети. Вот, держи. Когда это случилось, я не захотел, чтобы они были рядом со мной. Но тут как раз случай подвернулся. Они, конечно, сопротивлялись, но я настоял. А вы с ними связь поддерживаете? Да так. Перезваниваемся изредка. Вот смотри, какая старшая дочь стала. Она мне свой имейл прислала. Настаивает, чтобы я писал. А я не умею пользоваться этими штуками. Так я умею. Если хотите, вы можете написать письмо, я отправлю. А ответы могу вам приносить. Хорошо, напишу. Вот, держи. Напишу. Хорошо, я запомню. Да ты бери, не стесняйся. А у вас друзья есть? Да есть пара-тройка из той старой жизни. Вот видишь, здесь я еще когда дальнобойщиком был. Маловато, конечно, но зато надежные. А потом еще общество есть для нас. Это мы с Эльмирой Исановной его создавали. Ты ее знаешь? Да, знаю. А, это она придумала такую организацию, чтобы мы помогали друг другу. В свое время она мне очень сильно помогла. Ты бы зашел к ней как-нибудь? Хорошо, зайду. Правда, она очень упрямая бывает. Так несколько дней назад при ней закашлялся. Так теперь приходится 3 раза в день таблетки глотать. А это от СПИДа? Ну, так говорит Эльмира Исановна. Ну и гадость эти таблетки. А ты машину водить умеешь? Да, но у меня прав нет. Покататься хочешь? Прямо сейчас. Хочу. Ну что, сейчас поставим колесо и поедем кататься? Поедем.
классное ощущение. У вас отличная машина. Да, Адел, а ты молодец. У тебя хорошо получается. А знаешь, Адел, нужно себе ставить цели. Не потому, что мы чем-то отличаемся от остальных. Потому что никакой человек в жизни не может без идеи, без мечты. И не потому, что мы ВИЧ-инфицированные. Смотри, ведь люди умирают не только от СПИД. Многие спиваются, опускают руки, перестают бороться. Потому что потеряли цель. Вот скажи, ты хочешь жить? Да, не знаю. Нет, парень, так не пойдет. Вот скажи просто, я хочу жить. Ну, я хочу жить. Не верю. Скажи, я люблю жизнь. Убеди меня. Я люблю жизнь. Теперь громче. Я люблю жизнь. Я люблю жизнь. Я хочу жить. Я хочу жить. А ну еще громче давай. Я люблю жизнь. Я люблю жизнь. Да, войдите. Здравствуйте. О, Адыл, здравствуй. Проходи, проходи, садись. Ну, рассказывай, как у тебя дела? Мне сейчас как-то не хотелось об этом говорить. Вы говорили, у вас что-то с компьютером. Я могу посмотреть? Да, у нас вечно с компьютерами неполадки. В моем, кажется, вирус. Вирус? Да, с вирусом плохо живется. Его лечить надо. Компьютер у нас в этой комнате. Проходи. Садись. Попробуй что-нибудь сделать. У нас в других кабинетах есть еще компьютер. Если у тебя будет время, может, как-нибудь посмотришь? Хорошо, посмотрю. У меня теперь много свободного времени. Но я не буду мешать. Работай. Ну, успокойся, успокойся. Садись. Успокойся. Ну, может, это ошибка. Ну, давайте я еще раз дам. Нет, Ангелина, мы твою кровь проверили дважды. Но если ты так хочешь, можешь сдать кровь еще раз. Но навряд ли результат будет другим. Ну, успокойся. Знают, кого это. Еще тоже мне сын иностранного посла. Сволочь, я его ненавижу. Еще говорила, если я с собой увезу. Зачем он мне нужен был? Я и сама могу всего добиться. Я и пришла-то сюда, понимаете, чтобы справку получить, за границу ехать. Я выиграла по конкурсу на учебу. Кому я теперь нужна? Кому теперь два этих иностранных языка? Ангелина, все не так уж страшно. Тысячи людей живут с этим диагнозом и преуспевают в жизни, реализуют свои знания и таланты. Все, что у тебя было, никуда не денется, останется при тебе. Ты только должна привыкнуть к новому статусу.
Кто со мной общаться теперь будет? Они же все обрадуются, когда узнают только. Знаете, как они мне завидовали все? Никто об этом не узнает. Как будто у нас это возможно в стране, конечно. Вы же сами пойдете и первое всем расскажете. Зря ты так. Конфиденциальность для нас очень важна. Да ладно, свое только время тут зря теряю. Пойду. У меня сильно красные глаза. Нет, не очень. Может, это все-таки ошибка, может, вы напутали что-то, а? Ну не может со мной такого случиться. Ну, я вот месяц назад сдавала анализы, не было ничего, отрицательно было. Может быть, это выпало на период окна? В это время вирус в организме существует, но обычным методом не обнаруживается, хотя человек инфицирован. Период окна длится от 2 недель до нескольких месяцев. Да какое окно? Не выдумывайте. Я не собираюсь на вас в суд подавать за то, что мне неправильно анализ еще сделали. И времени нету с вами. Я лучше где-нибудь в другом месте еще сдам анализ. До свидания. До свидания. Ты что, все это время был здесь? Извини, я о тебе совсем забыла. Я не знал про период окна. Если такое может быть, то одна девушка, возможно, тоже заражена. Успокойся. Пройди сядь. Расскажи все поподробнее. Это было давно. Я еще тогда не употреблял наркотики. И у меня была девушка. Ее зовут Камила. Словно кто-то плачет, и грустно на душе. Ждешь миг своей удачи, и только рядом нет уже тебя со мной рядом, и не хватает взгляда глаз. И только дождь, который раз, а мне ведь так надо увидеть этот вечер раз. Дом пустой, один